Давид Самойлов. Из детства. Я маленький, горло в ангине, за окнами падает снег, и папа поет мне, как ныне взбирается вещий Олег. Я слушаю песню и плачу, рыдание в подушке душу, и слезы постыдные прячу, и дальше прошу. Осенней мухой квартира дремотно жужжит за стеной, и плачу над бренностью мира. Я маленький, глупый, больной. Выезд. Помню папу еще молодой. Помню выезд, какие-то сборы, и извозчик лихой, завитой, конь, пролетка и кнут, и рессоры. А в Москве допотопный трамвай, где прицепом старинная конка, и над Екатерининским грай. Все впечаталось в память ребенка. Помню, мама еще молода, улыбается нашим соседям, и куда-то мы едем, куда? Ах, зачем-то куда-то мы едем. А Москва высока и светла, суматох охотного ряда, и вокруг купола, купола, и мы едем, все едем куда-то. Звонко цокает кованый конь, облыжник в каком-то проезде, куполов угасает огонь, зажигаются свечи созвездий. Папа молод. И мать молода, конь горячий, пролетка крылата. И мы едем, незнамо куда. Все мы едем, едем куда-то. Ревность. Я влюблен. Мне 15. Она холодна. Я отвергнутый, к ней не иду на рождение. Жить мне не вмоготу, испеваю до дна. Не любовь, одиночество и унижение. За дворами сгорает Москва на заре, наблюдает пожар каланча на Сущевке. Опускается сумрак, как при волшебстве, фонарей зажигаются длинные четки. Во втором самотечном пустынно, туда лишь бродячие псы совершают набеги, но над снегом горит высоко, как звезда, золотое окошко, висящее в небе. Там она, там на тюле ее силуэт, там соперник счастливый ликует за чаем. Я взбешен со всей силой 15 лет, я в отчаянии, но и взбешен, и отчаян. Образ сладостной мести мерещится мне, гордой славой увенчанный в час неурочный. Я въезжаю в столицу на белом коне, передо мной переулок второй самотечный. Открываются окна, сияет луна, я проехал задумчив и взора не кинул. Вслед не в позднем раскаянии плачет она, а соперник растерянный чай опрокинул. Нет. Тогда я не стану врага попирать, ибо мы не злопамятны и горделивы. Лишь одною печалью могу покарать. Будь счастливым, любимая, будьте счастливы. Их было четверо в этот месяц. Но лишь один из них был тот, кого я любила. Первый совсем для меня разорился, посылал каждый час новые подарки. И продавши последнюю мельницу, чтобы купить мне запястья, которые звякали, когда я плясала, закололся. Но он не был тот, кого я любила. Второй написал в мою честь 30 элегий, известных даже до Рима, где говорилось, что мои щеки, как утренние зори, а мои косы, как полог ночи. Но он не был тот, кого я любила. Третий был так прекрасен, что родная сестра его удушилась косой из страха в него влюбиться. Он стоял день и ночь у моего порога, умоляя, чтобы я сказала: «Приди». Но я молчала, потому что он не был тот.
кого я любил. Ты же не был богат, не говорил про зори и ночи, не был красив. И когда на празднике Адониса я бросила тебе гвоздику, посмотрел равнодушно своими холодными глазами. Но ты был тот, кого я любила. Разве не правда, что жемчужина в уксусе тает, что вербена освежает воздух, что нежно голубей воркованье? Разве не правда, что я первая в Александрии по роскоши дорогих уборов, по длине черных кос хитросплетенных, что никто не умеет подвести глаза меня искуснее и напитать каждый палец отдельным ароматом? Разве не правда, что с тех пор, как я тебя увидала, ничего я больше не вижу, ничего я больше не слышу, ничего я больше не желаю? Как только видит твои глаза, серые под широкими бровями, и слышит твой голос. Разве не правда, что я сама дала тебя его откусивши, посылала опытных наперстниц, продала свое имение и платила твои долги? И все это было напрасно. Но пусть правда, что жемчужина в уксусе тает, что нежно голубее воркование, что вербена освежает воздух, так будет правдой. Будет правдой и то, что ты меня полюбишь. Я родилась. Акушерка сказала: девочка. Я умру. Акушерка скажет: старуха. Первое слово дороже второго. Девочка сказала акушерка и добавила: и такая хорошенькая. Возлюбленный мой, спой мне песни. Но я не знаю слов. Тогда спой нотами. Ну, я не знаю нот. Тогда на ля-ля-ля. Но я забыл мотив. Тогда свое ухо приложи к моему уху, и то, что услышишь, спой. Ухо прижав к уху, слышу, шумит море, и чувствую, что тону. Мои родители были девственниками. В 22 это даже по тем временам перебор. Правда, папа слыл в общежитии бабником. Но он ходил по бабам, чтобы поесть, потому что жил на стипендию. К маме он тоже сначала ходил, чтобы поесть. А когда в институте пошли разговоры о свадьбе, маме подбросили книжку «Как девушка становится женщиной». Но мама ее выбросила, не раскрывая. Им было страшно меня делать. Им было странно меня делать. Им было больно меня делать. Им было смешно меня делать. И я впитала. Жить страшно. Жить странно. Жить больно. Жить очень смешно. Я тебя люблю. Я тебя тоже. Я тебя люблю. Я тебя тоже. Я тебя люблю тоже. Что нечем крыть.